Добро пожаловать в украинское сообщество Elite Dangerous. Сообщество наше довольно молодое, хотя некоторые пилоты играют еще с этапа разработки игры. Сейчас наибольшая активность наших пилотов вне игры на сервере Discord. Еще у нас есть ветка на официальном форуме, сайт и группа ВКонтакте. Недавно наши пилоты приняли участие в борьбе за одну из станций в колонии и заняли четвертое место. И сейчас... Мы ждем координаты нашей станции в системе Колония. А пока мы ждем, немного информации о том, как нас найти. На официальном форуме Frontier открываем раздел международных переговоров. International Discussion. Вот он в самом верху. Здесь уже есть ветка нашей страны, все ветки каждый раз сортируются в разном порядке, в зависимости от того, какая была последний раз активная. И проще всего нашу ветку найти через поиск на странице. Вот она. Здесь уже есть несколько страниц всевозможных обсуждений, но чаще всего мы просто переходим на последнюю страницу. Если где-то вы видите ник Добрый Змей, то у него в подписи будет ссылка на сайт украинского сообщества, но его довольно просто запомнить. Первые две буквы ED, как Read Dangerous, дальше добрый только орг. В правом верхнем углу есть ссылки на другие э, наши социальные сети, в том числе и на сервер Discord. Discord напоминает TeamSpeak и Skype в одном флаконе. Голосовой чат подобен к TeamSpeak, а текстовые комнаты как Skype. Ну, точнее, как VRC, если кто-то помнит. Для пользования нужна регистрация. Она довольно стандартная. Указываем свой почтовый адрес, ник и желаемый пароль. Я уже зарегистрирован, следовательно, просто войду. Пользоваться Discord можно как в браузере, так и загрузив клиента. Интерфейсы там и там одинаковые, но браузерная версия не может взаимодействовать с играми. Итак, мы загрузились. Слева у нас перечень серверов. Если вы перешли по ссылке, то вас сразу забросят к нашему серверу. Желтый логотип игры на голубом фоне. С самого начала вы попадаете в главный текстовый канал General. Это обычный текстовый чат, как в любом другом мессенджере. Кроме главного канала, слева есть еще два канала. Hello Fame Зал Славы и бот, в котором живут наши боты. Центральная часть окна это сам чат, в котором э, происходит общение между пилотами. Я сейчас переключусь на версию для компьютера, она более удобна, ведь открывается в отдельном окне. Как видите, интерфейс совсем не изменился. Возвращаемся к нашему серверу. Кроме текстовых каналов, в левой части также есть голосовые каналы. Некоторые каналы имеют доступ только для пилотов сообщества, но канал приемная доступен всем. Сейчас, кроме меня, в голосовых каналах никого нет. Сделав двойной щелчок, я зашел в канал космичной гайдамаки. С правой стороны можно увидеть тех игроков, которые находятся на сервере. Оранжевые – это модераторы, они управляют сервером. Каждый пилот, кстати, может в любой момент изменить свой ник, щелкнув правой клавишей на своем нике. Под модераторами желтые ники ⁇ это боты. Зеленые ники ⁇ это командиры, которые принадлежат к сообществу, и у них есть право участвовать в голосовых каналах. Чтобы стать частью сообщества и получить зеленый ник, пока нужно только присоединиться к нашему серверу и участвовать в игровой жизни сообщества. Теперь немного информации о нашем сообществе в самой игре. Само сообщество изначально э, собирал пилот с ником Перетратор. Он очень давно играет, очень много всего знает и по мере воз... силы возможностей э, пытается обучать новых пилотов. Но у него далеко не всегда есть на это время. Так вот, наше сообщество играет в группе Балумба Перетратор. Сейчас в группе находится 26 пилотов. Чтобы войти в группу, необходимо сделать поиск по группам, найти эту группу и оставить заявку на вход. Как только пилот с ником Балумба Перетратор будет в сети, он увидит ваш запрос и примет его. Вот, группа Balumba Peritrator. После того, как ваш запрос будет принят, чтобы заходить в игру, мы открываем не открытую игру, а частная игра. И выбираем вот эту группу, в которую мы только что вступили. Стоит сказать, что Балумба перетратор зарегистрировал для нас миссию доставки грузов на колонию, благодаря чему мы заняли четвертое место и э, нам должны вот вот дать станцию свою. Он координировал также доставку всех нужных материалов и вообще очень участвует в развитии украинского сообщества. Когда вы находитесь в частной группе в игре? То галактическая карта э, может показать всех тех игроков, которые находятся онлайн и находятся в этой же группе. Возможно, их нужно будет сначала добавить в друзья. Пока что карта еще не прогрузила информацию. Не получается у меня выбрать эту систему. Вот, на горизонте видно, что данные об игроках прогрузились, и два капитана находятся в онлайн и находятся в системе колонии. Если воз... вернуться к дискорду, то когда он запускается в виде отдельной программы, а не из браузера, то в левом верхнем углу вы сможете видеть тех, кто также находится в том же голосовом канале, что и вы, ну и в других голосовых каналах. И вы будете видеть, кто в данный момент говорит голосом, если вы с кем-то общаетесь. Это настраивается в самом приложении Discord и называется раздел Overlay. К сожалению, на этом видео функция не отобразилась и сам overlay пока что не гарантированно работает с Solid Dangerous но у большинства он работает и о его детальных настройках вы сможете расспросить в текстовом или голосовом канале дискорде в нашем сервере Вообще не стесняйтесь спрашивать любые вопросы в нашем сервере. В текстовых чатах наиболее часто там народ сидит. Если видите кого-то в голосе, тоже можно заходить спрашивать. Но если у вас уже есть права на вход в голосовой чат, пожалуй, это базовая информация, которую я хотел донести о нашем сообществе во время игры. И теперь еще немножко информации о нашем сайте. На всех страницах сайта вверху в главном меню, меню есть пункт Пилоты с Страница это совсем не обязательно к заполнению, но... Игроки, которые играют, указывают здесь свой ник, краткую информацию о себе, к какой группе они принадлежат и где их можно найти. Вы также можете указать эту информацию по своему пилоту, но для этого нужно зарегистрироваться на сайте. Я сейчас зашел на сайт, но поскольку я админ, меня перекинула в админку сайта. Я сейчас возвращаюсь обратно на главную страницу сайта и заново зайду в раздел ⁇ Пилоты сообщества ⁇ Сейчас он откроется. Теперь после авторизации возле вашего ника появится плюсик, нажав на который вы можете заполнить информацию по себе, нажав их ты ваша информация обновится на сайте. А пока что это все. Мы всегда ищем пилотов, которым будет интересно участвовать в жизни сообщества, как в игре, так и в развитии сайта, других площадок. Поэтому, если вас это заинтересовало, обязательно стучитесь. Мы всегда будем вам рады.